Ну, совмещается вот здесь отверстие, вставляется, можно вставить сюда сверло вместо этой приспособы. Фиксируется. Это будет верхняя мертвая точка, да? Да, да, да. Ясно. И верхняя точка на коленвалу будет, естественно. И вот такие две приспособы есть. Угу. То есть вот эта наша штука не подходит к этому мотору. Она на зубья не становится. Надо другой вариант. Она фиксирует. Она фиксирует коленвал вот сюда. Здесь отверстие специальное выше, отверстие. да, выше коленвала. И она заезжает на шестеренку вот сюда и вставляется вот в это отверстие. Раз, и все. Как бы наша не подходит. Просто сделать свою метку и все.